А я, а я он на кухне включила а телевизор, ну что, блин, зла не хватает. Одна Москва, одна Москва. Все. Москва на всех прилетела, залетела. Там уже три года у нас летает, залетает. Ну да, да, да. Зато все знают Москву. Да все, все, и президента сразу, сказали, доложили, а что творится в Курске, Белгородской области, всем. Да, 800. Mm -hmm. Mm -hmm. Так они потравились там, не все выжили, думали. Да. Mm -hmm. Mm -hmm. Там 100 человек вроде сдалось. 100 вроде. 100. Угу. Mm -hmm. Бедняга, а говорят, Ахмат, Ахмат. А люди пишут, Ахмат сразу сбежал с Курской области, как сюда надо было идти. Какой там Ахмат? там на них Ахмад. Там русские пошли. Господи, наконец-то Скобеева соизволила курс показать. Господи, я уже хотела телевизор выключить. Угу. Угу не радуется тому, что на Москву прилетело. Ну вы ж думаете о других, что ж вы так э, живете. А мы три года, ни дети не учатся, спокойствие, на улицу выйти нет. А они теперь на Москву прилетело. Ого, Господи, беда проблема. А у нас она уже сколько, эта проблема. А он сейчас их вроде показывал их привезут сюда до нас, у Шибеки, Грайворон, Грайворон, Ругу, Курск, Суджу. Вот тогда мы посмотрим, что они скажут. У нас люди уже все больные, дети больные, нервные, взрослые тоже все. Там, словом, только в каком-то канале зацепляться уже чуть ли не пересорились, потому что все люди на нервах. Уключили свет, слава Богу, у нас уключили в 2.30, у людей, каких до сих пор, нет света еще, в Вильке тоже света нету, ни связи, ни света, ничего нету, воду нам, воду нам только дали.